ржавый гвоздь. Караоке-бар с характером. I was dancing with my darling to the Tennessee waltz when an old friend I happened to see. Сегодня нам исполнится наконец-то один год. Мы очень рады провести этот вечер с нашими дорогими гостями. Я ведущий. Сегодня у бара «Ржавый гвоздь» день рождения, один год. Здесь много почетных гвоздей сегодня. Год им исполнилось, отлично. Целый год прошел, а все так же весело, бодро, невероятно. Просто атмосфера, когда друг друга все подпевают, поддерживают. Если бы было 100 микрофонов, я уверен, у каждого был бы он в руках, и каждый друг друга бы подпевал. Здесь по-настоящему можно хорошо провести время и отвлечься от повседневной суеты. Мне все очень нравится. Я обожаю это заведение. Все заведения в Хабаровске, я люблю именно здесь находиться. Я видела, у вас на доске прилип телефон на гвоздь. Все верно. Почему? Как так вышло? Это гость решил подарить этот телефон караоке-бару «Ржавый гвоздь». Агент, как будто бы 007 в очках темных. Ты тоже его видела, да? Да. Это кто? Он из налоговой. Караоке-бар «Ржавый гвоздь» – самый замечательный караоке-бар, потому что здесь можно не просто попеть песни, а попеть песни с живыми музыкантами, живой музыкой. Огромное количество людей, которые потрясающе поют. Ты слышала? Да. Я просто в шоке. Ты петь любишь? Думаю, да. Бывают аплодисменты, даже бурные. Сам ты петь умеешь? Я, конечно. Я профессиональный певец. Что, рэп? Нет. Я лирический баритон. Я лично хожу сюда, потому что многие поют хуже меня. Вот это основная причина. Вот так. Ну, я честный, да, я честный. Ну, душой отдыхаю. Ты со своей короной проходишь вообще? Я вот так. Опа. Вот. Завистники. Ржавый гвоздь. Нет. Ну это там ржавый гвоздь. Я могу спеть другую песню «Ржавый гвоздь». Давай. Ржавый гвоздь, ты моя любовь. Павел, кидай тарампо. Песня из фильма «Закат до рассвета». Нирвана. Поет группа какая? Группа. Ствола у них три. Название не помню. От шоу-балета «Три ствола». С днем рождения, бар! Три прилагательных, а характеризующих это замечательное заведение. Ласковый, родной, нежный. Ласковый май. Родной и нежный зверь, нежный Александр. Замечательная. Один. Суперская. Довольно-таки спокойная. Караоке бар с характером. Ржавый гвоздь, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе долгих лет жизни, замечательных посетителей, таких же, как и мы. С днем рождения, Ржавый гвоздь, я тебя люблю!